Каковы симптомы ущемленной грыжи? Ущемленная грыжа у человека может появиться в результате подъема тяжести, длительном надсадном кашле, при напряжении передней брюшной стенки и характеризуется следующими симптомами. У человека в области грыжи возникает острая боль. Само грыжевое выпячивание увеличивается в размерах и становится плотным. Если раньше данная грыжа могла вправиться самостоятельно, то в момент ущемления она не вправляется. Что происходит при этом? В грыжевой мешок попадает, как правило, петля кишечника и защемляется.